Причем я не народился тут. Народился я в Нижнем Новгороде. Это бывший Горький. Вырос в Мурманске. Дружина моя звица. Чисто я так и опынился. Колись в 88 роком мы переехали сюда жить. Здесь с 88 роком живу тут. Поэтому я рахую. Украина уже своей землей. Но не в том смысле, что я загарбным. Я Как хочется пану Путину. Я действительно рахуюсь своей землей. В свете остальных подей я не могу стоять в стороне. Чи, кажу, до вчерашнего дня я уже хотел идти тоже почались эти заворушения в Крыму и начали записываться самооборону в такой я хотел уже идти в военкомат записываться але мене відговорили мої рідні через точку ну, куда ты со своей ногой підеш на войну, ты уже, ты больше 347 роков, так что ты уже стар. Для этого и со своей ногой не лезь. Там все решится, все нормально. Не может быть. Я действительно, я был о Путине тоже высокой думки, что все-таки, извините меня, до полковника КГБ дослужиться в радянские часы это не так-то просто и неразумной у не заслужилась. Но все это сами ходе я просто, я не знаю, что с ним стало Так он Вин... очень сильно впал в моих очах. Вчера, зранку, когда я почул информацию о том, что Путин объявил на вернуться своим частям всем, в свои места своей дис дислокации, Видишь, я побачил, что это брехня о том, что, я курс просто сказал, что мол, учения прошли успешно и детский лепит. Но я поверил, то, что все, нарешті, действительно здравый изгуст одержал верх. Но после обеда я побачил, что делается далее, что и откровенная брехня идет в эфире на, все, на весь свет. Вообще, после того, как я поспелкувался со своей мамой, насколько они уверены в том, что в правоте Путина, и в том, что нас, россиян, тут... Preparar